Толик, ты видишь? Идет отверстие, вода убегает. А вон в середине этого. А, ну там да. Толик, ну это действительно для карасей, для карпов. Вот. Именно с такой фильтрующим материалом. Да? А это с чего они смотрят? Это такие же отходы должны быть, ну редкие. Гадости да, да. Опа. Да, знаете, я понял, понял, спасибо. Я имею в виду толщина поролона. Есть да, толще? У нас to, только такие 5 сантиметров все. Это сделано в Польше этот, или Бельгия? Нет, нет, нет. Это из Китая. О, oh, no. я думал Бельгия, Бельгия делает биопоролон такой. С Китая у нас много да, воды сегодня, ну, качество хорошее, это, ну, цена тоже не дорогая.